Хорошо забытое старое – это концерт в парке. Блюз-клуб сегодня дает с 2 до 4. Сейчас пауза. Кстати, бесплатный. Юбилейный. Самое интересное, что метеорологи, метеослужба пугала дождем. А потом бац, дождя нет в прогнозе. И сейчас, как видите, его нет. Концерт на лужайке. Норвегия. Хорошо забытая, старая. А может и не забытая. Надо проверить, посмотреть. Dusty alley on a main side of town. Something strange is happening. Let's see what's going down. Checking in at midnight. Ain't no forms to fill. Some old notes are changing hands, but no one gets the bill. No one say nothing at an hotel.